Я не любви твоей прошу. Она теперь в надежном месте. Поверь, что я твоей невесте ревнивых писем не пишу. Но мудрые прими советы. Дай ей читать мои стихи. Дай ей хранить мои портреты, ведь так любезны женихи. А этим дурочкам важнее сознание полное победы, чем дружба, светлые беседы и память первых нежных дней. Когда же счастье гроши ты проживешь с подругой милой, и для пресыщенной души все станет сразу так постыло. В мою торжественную ночь не приходи, тебя не знаю. И чем могла б тебе помочь? От счастья я не исцеляю.